Сегодня я говорю опять направление явления, как мы говорили, новозаветное понимание служителя или служения. Поэтому откройте, пожалуйста, на этот раз Евангелие от Луки, 9 глава, 27 стих. Я буду проповедовать сегодня на тему проявить Царство Божие, или как лучше, проявление Царства Божия, или проявить Царство Божие. Вот вам делали рекламу как раз книги «Жизнь в Царстве Божьем». Сегодня я хочу проповедовать с этой книги проявление Царства Божия. Евангелие от Луки, 9 глава, 27 стих. Это есть место Писания, которое смутило меня больше всего. Протяжение почти всех моих христианской жизни. Она смутила меня, как никакое другое место Писания. Даже когда я уже стал проповедником, я уходил мимо этого места Писания. Давайте откроем его. Евангелие от Луки 9, 27. Я не понимал его никак. Но слава Богу за Дух Святой. Аминь. Говорю же вам истину. Есть некоторые из стоящих здесь, которые не вкусят смерти, как уже увидят Царство Божие. Может быть, это не я единственный, кого это местописание смущило. Был ли какой-то, как я, тут тоже в этом месте? Потому что, с одной стороны, я думал, что все, которые были там, в то время уже умерли все. А Царство Божие еще не пришло, мы еще ждем Небесное Царство. Якобы Иисус еще не пришел. А он же тут говорит, что это самое. Они не умрут, пока они не увидят Царство Божие. Стоящий тут. Я говорю, что он имеет в виду? Может быть, он имел в виду вообще? Я не знаю. Вообще, как это понять? Я искал оправдание для слов Иисуса, я не нашел. Я думаю, я ему помогу выбраться с этого тупика. Что, явно ошибся, а нам-то теперь уже надо скрыться. Эту ошибку. Слушай, всякий раз, когда ты находишь какое-то место Писания, которое тебе непонятно, никогда не думаешь, что это Иисус ошибся. Никогда не думаешь, что это Библия ошиблась. Никогда не думаешь, что это Иисус или Бог что-то не думал. Они все продумали. Единственная сложность может быть в твоем понимании. Это просто простой ответ. Ты просто не все понимаешь. Когда есть такие места Писания, которые кажутся тебе как противоречие в Священном Писании, это не противоречие. Это просто тебе не хватает или не достает откровения. Вот это место Писания, я долго думал, что это либо я что-то не понял, либо Иисус что-то напутал. Но я еще раз читаю его, говорю же вам истину. Я вам скажу, особенно когда Иисус повторяет, что истина говорю, Он истинно говорит. Он имеет это в виду. Это главнейшая истина, на которой мы должны уделить внимание. Истинно говорю же вам. Есть некоторые, это было 2000 лет тому назад. Вы знаете, я даже дошел до того времени, такого, что я начал думать, что, наверное, все-таки как Симон и Анна, которые должны были дождать Иисуса, пришествия. Наверное, есть еще некоторые скрытые люди, которые где-то живут, которые просто не нашли еще. Серьезно, я даже до такого додумался. Которые уже живут 2000 лет. Серьезно. Потому что я все это принимаю буквально. Потому что я думаю, если Иисус же не может лгать. Если Он так сказал, наверное, это должна быть истина. Есть некоторые из стоящих здесь, которые не вкусят смерти. Представляете собой? Как уже увидят Царство Божие. Я вам скажу, что Иисус правду сказал. Аминь. Он был прав. И то, что Он сказал, это исполняется. Я вам скажу, что действительно, некоторые, которые там были, когда Он говорил эти слова, они не видели смерть, пока не увидели Царство Божие. Что действительно, они видели Царство Божие до смерти.
Не то Царство Божие, которое придет через, но когда мир закончится, Иисус имеет в виду тут. Сделайте меня чуть-чуть тише. Не об этом Царство Божие Иисус имеет в виду. Иисус имеет в виду, вообще, у него другое понимание, чем как мы думаем. Обычно мы думаем, что когда здесь говорится о Царстве Божьем, что придет, что вы не увидите смерть, пока вы не увидите Царство Божие, мы думаем, значит, они будут жить до второго пришествия. В лучшем смысле. Или, может, вообще они будут жить до тысячелетнего царства. Или до Армагеддома, или как кто-то говорит, Яговисты, как они его называют. Но тут Иисус поясняет нас, через другое место Писания значение этого слова. Евангелие от Луки, 17 глава, 20 и 21 стихи. Иисус объясняет его понимание Царства Божьего. Что Царство Божие для него не то, что будет после смерти. Царство Божие для него не то, что будет после земной жизни. Царство Божие для Иисуса это не просто то, что будет, когда мир придет к концу. У Бога есть другое понимание, у Иисуса другое понимание о Царстве Божьем. И здесь он говорит нам об этом. Быв же спрошен фарисеями, когда придет Царство Божие, отвечал им, не придет Царство Божие приметным образом. И не скажут, вот оно здесь, или вот там, ибо вот Царство Божие внутри вас. Now, Иисус имел в виду, когда он говорит, что некоторые из вас не увидят Царство Божие, пока, вы не увидите смерть, пока не увидите Царство Божие. Имеет в виду, что некоторые из них примут спасение, примут покаяние, спасутся. И как только что человек спасается и принимает спасение, Царство Божие входит внутри него. И этим самым, это то, что он имел в виду, что вы будете еще живы и увидите Царство Божие. То есть, до того времени, Царство Божие было только в одном месте. Царство Божие было только на небе. Но с того времени, как Иисус начал свое служение, в этом мире, где было Царство тьмы только раньше, пустился в этот мир еще и Царство Божие. Особенно после смерти. После жизни, смерти, воскресения Иисуса. И теперь Царство Божие утверждено Духом Святым на земле в сердце каждого, кто покаялся, кто верит в Господа, кто ходит за Господом. То есть, это именно то, что Иисус имеет в виду здесь. 21 стих говорит, именно поэтому он сказал, не скажут, вот оно здесь, или вот оно там. Очень часто мы думаем, вот оно там, на небе. Но он говорит, не скажут. И вообще, иудеи вообще думают по-другому. Они вообще думают, что Царство Божие будет в Палестине, в Иерусалиме. Он говорит, не скажут, что оно там. Почему Иисус говорит, что не скажут, что оно там или здесь? Потому что Царство Божие будет везде. Поэтому невозможно будет сказать, вот оно здесь или оно там. Оно будет там и здесь одновременно. Оно будет везде одновременно. Царство Божие наполнит всю землю. Аллилуйя. Оно наполнит всю землю. Оно наполнит всю землю. И, братья и сестры, вот почему мы здесь. Бог вместил в нас Царство Божьего. И где бы мы не были, где бы верующие не были, чтобы везде Царство Божие доминировало. Чтобы Царство Божие притеснило Царство тьмы. То есть, поэтому он пришел. Поэтому Иисус зашел на землю. Поэтому он умер. Поэтому он заплатил цену Голгофу. Чтобы теперь, после того, как он уйдет, чтобы Царство Божие было везде, каждым верующим, чтобы каждый верующий нес или собой, или вез собой, Царство Божие, и чтобы представлял Царство Божие везде. Поэтому не скажу теперь, что вот оно, здесь Царство Божие, или вот там Царство Божие. Не скажу, потому что Царство Божие будет везде. Царство Божие в Африке. Царство Божие не просто в Африке, в каждом городе в Африке. Царство Божие на Украине. Не просто на Украине, в каждой улице на Украине. Царство Божие в Америке, в каждом доме. Царство Божие везде. Откуда я это знаю? Потому что там живет исполненный Духом Святым верующий. Разве это не классно?
Поэтому не жди смерть. Вот то, что Иисус пытался им сказать. Не ждите смерть. Ожидайте другое, что более впечатляющее. Ожидайте другую жизнь. Ожидайте событие. Какое событие? Вместо смерти ждите Царство Божие. Разве это не здорово? Ждите Царство Божие. При вашей жизни ищите Царство Божие. Ждите того, то, что будет, то, что Божьей жизни, то, что Божьей смерти. Это Царство Божие. И мы думаем, что мы будем иметь Царство Божие, мы начнем хорошо жить, только когда мы попадем на небо. Но ты можешь там начинать, но я здесь начинаю. Большая потеря. Большая счастье. Конечно, она немного сравнена с вечностью. Но тоже для земли это не очень мало. Большая часть жизни начинается здесь на земле. В Царстве Божьем. Мы живем жизнь, доминирующей над грехом. Жизнь, доминирующая над болезнью, над неудачей. Жизнь побеждая, жизнь, доминирующая над дьяволом, над злом. Жизнь победы, жизнь царства уже здесь на земле. Оно во мне есть. Поэтому, когда мы говорим с вами о новозаветном понимании служения и служителя, прежде всего мы, как служители, должны понять, что я есть носитель. Но это просто как будто это очередная фраза Иисуса. Но это не очередная фраза. Царство Божье у вас есть. Это не очередная фраза. Это не дежурная фраза. Никто не говорил это до него. Это не было то, что каждый знал. Никто не знал вообще об этом. Но он знал. И благодаря тому, что Иисус это знал, поэтому он мог демонстрировать Царство Божие тогда, когда другие ждали его. Потому что он знал, что Царство Божие внутри него, он приносил облегчение там, где боли. Он приносил исцеление там, где болезнь. Он приносил мир там, где беспокойство. Он приносил праведность Божия там, где грех и беззаконие. Если мы будем знать, что Царство Божие в нас, мы квалифицированы быть служителями Царства Нового Завета. Чтобы быть эффективным служителем в Новом Завете, это элементарно. Надо быть убежден, настолько Иисус был убежден, что в нем Царство Божие. Именно быть убежден не в том, что Иисус есть Царство Божие, а в том, что во мне Царство Божие. Поэтому я способен покорять любую гору. Поэтому я способен двинуть любое обстоятельство, любую проблему. Поэтому любая ситуация покорна мне. Потому что во мне есть Царство Божие. Потому что я не собираюсь сам справляться с этой задачей, с этой проблемой. Есть слишком много людей в этом мире, едете в Африку или в Америку, они вам скажут, что их город, вот мой город, самый тяжелый город в мире. Вот мой город, тут никто не может пробиться, невозможно. Тут без такой, что Царство Божие не справляется с ним. Скажи, вы живете в Советском Союзе, это хорошо, там у вас легко. А приедете к нам тут, вы увидите, что тут невозможно работать. Ты скажешь ему, но это же ваша страна тут, в вашей стране тут есть такая большая церковь. Они говорят, это исключение, значит. А это исключение должно быть с кем-то другим, но только не с ними. Боже мой. Если ты скажешь им, что в другом городе какой-то в Киеве есть успех, а ты скажешь, что но вы еще не были зато в Полтаве. О, Полтаве? Такие опустиши там, такие гонения там, Боже мой, но точно у вас там ничего не получится. Это в Киеве вы можете, в Киеве еще у вас хорошо, значит. Я готов уступить мое место любому из вас. Понесете мой груз на 2 дня и доложите мне. Не во мне дело, дорогие, и не в тебе дело, а в твоем понимании Царства Божьего и принципе этого Царства. Вот почему я писал в предисловии этой книги «Жизнь в Царстве».
это одна из моих лучших книг. Потому что я абсолютно уверен, что считанные люди читали вообще книгу, именно книгу, не просто брошюры или проповеди, или лекции какие-то о Царстве Божьем. Но, чтобы вы нашли книгу о Царстве Божьем, не очень, вообще, это не очень часто мы видим. И я благодарю Бога, что Он дал нам такое откровение. И я знаю, что если люди поймут, в принципе, Царство, можно легче жить. Выдохнулся. Сдохнулся это наоборот. Вздохнуть. Да. Видите, как можно вообще иметь успех при таком русском языке, при русский язык? Разве это не чудо само собой? В принципе, царство. Представляешь? То, что должен выгонять людей, пригоняйте. Потому что если я буду зависеть на моей способности говорить, или на моей слабости не говорить, или на мое умение, или на мое неумение говорить, или говорить, тогда вообще ничего не получилось. Но секрет успеха в том, что я знаю принципы царства. Поэтому как пастыря и как служители очень важно, чтобы мы знали, на каком основе мы стоим, на какой почве мы стоим. Так что мы проповедуем Евангелие не просто как Сандей проповедует проповедь, или Николай пошел в Херсон проповедовать Евангелие. Не, это не я. Сандей прежде всего, и ты, или Лариса, или Андрей, или кто бы, как бы тебя назвали, прежде всего мы с вами есть представители Царства Божьего. Я есть носитель этого царства. Во мне живет Царство Божье. Во мне живет сам Бог. Я это знаю. Это согласно с Библией. Поэтому, когда Иисус это говорил, это был шок для фарисеев. Это был удар такой. А Иисус не упал в уморок. Что Иисус так говорил, что Царство Божье внутри вас. Это классное откровение. Иисус говорит здесь. Он говорит, не придет Царство Божье приметным образом. Это значит, не придет Царство Божье, как мы думали. Вот, я думал, я умру, я пойду в Царство Божье. Иисус говорит, нет, перестань так думать. Царство Божье придет при жизни некоторых из вас. Прямо здесь, на земле. И он говорит им даже, не скажут, что вот Царство Божье там. Вот Царство Божье здесь. Ибо Царство Божье внутри вас. Поэтому, если мы хотим брать Украину для Господа, и если мы хотим иметь успех в проповедовании Евангелия на Украине, вы знаете, мы здесь приехали со всей Украины. Больше 100 городов здесь находятся сегодня. И если мы хотим иметь пробуждение, такое как в Киеве, везде, пускай дьявол возмущает воду, или пускай дьявол с ума сходит, все равно, пускай собака лает, караван все равно пойдет. Аминь. Пускай дьявол делает все шумы, которые он хочет, но если ты видишь себя как представитель, не видишь себя как Сандей, который хочет, маленький Сандей хочет какую-то башу работу делать. Нет. Я здесь не как Сандей. Я есть представитель Царства Бога. Я его знаю. Он спас меня. Он очистил, он открыл себя мне. Как и вам. Он пришел в мое сердце, в мою жизнь, как и в вашу жизнь пришел. Он пришел во мне не голыми руками. Иисус не пришел в тебя голым. Он пришел со всем то, что у него есть. Он пришел полноте Царства Божьего. Поэтому Иисус и говорит здесь, что не скажут, что вот оно, Царство Божье там. В Палестину, значит, поедем, что они, Мекку, куда они ездят, как это, паломничество. Значит, там мы увидим Бога, или Царство Божие. Не. Иисус говорит, что в христианстве это не будет так. В христианстве не скажешь, что вот Царство Божие там, в Америку, значит, будем ездить в Америку, там увидеть Бога. Или будем ездить в Палестину, или в Иерусалим, чтобы паломничество делать. Он говорит, не скажешь, что вот оно здесь, или там. Он говорит, ибо вот оно,
Царство Божие внутри вас. Братья и сестры, если ты уже принял Иисуса, не просто как пастор, или как евангелист, или как учитель, если вы просто даже верующий, простой верующий, начните рассматривать на себя не просто как Сандей, но как носитель Царства Божьего. Вы знаете, однажды одна сестра подошла ко мне, она говорит, пастор, я хочу, чтобы вы со мной, потому что давления какие-то на нас разные, и она ходит повсюду, по инстанциям, СБУ, МВД, чтобы говорить, что нет, у нас пастор хороший, познакомьтесь с ним и так далее. Я говорю, я не буду этим заниматься. Бог занимается со мной. Но я говорю, вы идите, если у вас такое побуждение, идите. Но она мне говорит, пастор, я хочу, чтобы вы пошли со мной. Когда вы пойдете со мной, я просто уверен, что они изменят свое мнение. Когда они увидят вас. Однажды я решил пойти с ней. Да, потому что она уже замучилась так, много работала. Я говорю, хорошо, я пойду с вами. И действительно, почему-то так получается. Все люди, которые клялись, что мы его убьем, мы его вешали, мы его... Как только что я встречаюсь с ними, мы становимся лучшими друзьями. Потому что я вижу себе не как Сандея, кого они ненавидят. Я знаю, что Бог во мне. Царство Божье во мне. В Библии написано, что Царство Божье – это праведность, мир и радость. У меня это есть в изобилии. Мир в изобилии, праведность в изобилии, радость в изобилии. И когда я прихожу к ним, Бог высвобождает этот мир между нами. Примиряет. Действительно, и я хочу, чтобы мы понимали себе, что то, что написано в Библии, это правда о нас. Если Иисус так говорил, что мы есть такие, давайте поверим Иисусу. Библия говорит, что Он не человек, чтобы лгать. И Он не сын человеческий, чтобы обманывать. Но, если Он уже сказал, что Он есть такой, но, я лучше поверю Ему до смерти. Представьте себе, что есть Царство Божие. Все то, что есть в Царстве Божьем в нас. И мы есть распространители этого Царства. Мы есть продолжители этого Царства. Допустим, Откровение. Последняя книга Апокалипсиса, или как мы говорим. Апокалипсиса. Откровение по-русски мы говорим. Да, чтобы я не усложнял. Давайте посмотрим 21 книга. 21 глава Откровения, с 1 стиха по 5 стихи. И увидел, тут говорится о физическом Царстве Божьем, который будет. То есть, тут говорится о Новом Иерусалим, новое небо и новая земля, которая будет. И увидел я новое небо и новую землю. Ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный как невеста, украшенная для мужа своего. То есть город. И услышал я громкий, то есть говорит, что такое небо будет такая чистота, будет такое прекрасное место, как невеста. Сравнение такое идет. Видите, как обычно мы все были невестами, некоторые из нас были невестами, правда? В день, когда невеста выходит замуж, если она была твоя сестра раньше, каждый день, Лариса, в день ее свадьбы она преображается в другой какое-то ангельское творение, правда? Может быть, на следующий день она уже будет жена. Но в тот день, когда она... Но в тот день, когда она выходит замуж, она вся прекрасна. И поэтому говорится нам, что вот небо будет вот такая вся прекрасная, как невеста, которая приготовленная как раз для мужа своего. То это будет прекрасное, без пятна, без порока. Чистая, белоснежная, белизна такая будет. То есть небо будет прекрасное место. И Бог показал апостолу Иоанну, чтобы он видел раньше. То есть это не иллюзия, когда мы говорим о Царстве Божьем. Это не иллюзия, когда мы говорим о небе. Кто-то видел его. И люди еще видят его сегодня. Между прочим, мне звонили вчера, что этот брат, который Бог воскрес в морге, да? Перед вскрытием, приедет к нам в воскресенье. И так что, если вы все, которые из других городов, если вы
A ti ti slušajte ta свидетельства, я поощряю вам остаться до воскресенья здесь. Он будет рассказывать об этом. Академики все врачи побежали в церковь покаяться. Быстренько. Потому что это такое чудо. Все комиссии подтвердили это дело. Так что он приедет сюда, и он видел Иисуса. Бог его взял на небо. И он видел небо. Но тут в Библии говорит, как небо выглядит. 3 стих говорит, и услышал я, апостол Иоанн, когда Бог его взял на небо, он говорит, я услышал громкий голос неба, говорящий, вот скиния Бога с людьми. Скиния Бога, небо будет с людьми. И он будет обитать с ними. Бог будет обитать с ними. Они будут его народом. И сам Бог с ними будет Богом их. Сам Бог. Но ошибка нашего христианства, то, что мы думали раньше, это мы думали раньше, что все это будет только после смерти. Когда мы умрем, значит, тогда жизнь начинается. Но это неправда. Иисус говорит, что нет. Царство Божье будет внутри вас уже здесь, когда вы будете на земле. Это все начинается отсюда, на земле. Он говорит, что некоторые из вас, вы не увидите смерть, пока не увидите Царство Небесное. Это мы. Так что все, что говорится здесь о Царстве Небесном, мы имеем право, как христиане, которые возрождены Духом Божьим, которые приняли Иисуса и Духа Святого. Он говорит, что Бог будет с нами. А кто из вас знает, что Дух Святой в нас? Бог с нами. Дух Святой это Бог. Бог Отец, Сын и Дух Святой это одно и то же. Один Бог у нас. Аминь. И Иммануил, это значит Бог с нами. Это одно из имен Иисуса. Бог с нами. Так что, когда ты ходишь по своему городу, Николай, или откуда ты? Николай? Павлоград. Когда ты ходишь по Павлограду, или кто-то из Николая, или Симферополь, не думай, что, маленький Андрей ходит, я такой слабый, вот такой хулиганы тут, бандиты тут, наркоманы тут, я что мне делать, я такой, никто не знает. Кто тебе сказал? Забудь! Проснись, дорогой! Кто тебе сказал, что ты такой маленький, немощный? Читай Библию. Бог в тебе. Бог в тебе. Царство будет внутри тебя есть. Наша проблема не в том, что мы это не слышали никогда. В том, что мы не реагируем, мы не поступаем соответственно. Вот мы это знали где-то встретили с этим, но мы не ведем себя таким образом. Иисус поступал соответственно тому, что он знает. Нам нужно поступать соответственно тому, что Бог говорит, что мы есть. Мы есть представители Царства Божьего. Поэтому я не позволяю себе курить и пить и гулять, как дети мира сего, изменить жену и так далее, и разбой, дебош какой-то устраивать, и говорить, что я христианин. Хулиган лучше тебя, значит. Это не делается на небе. Этого нет в моем царстве. Царстве моего отца. Царстве моего отца, там царит праведность и святость. Царстве моего отца, там царит порядочность. Царстве моего отца, там царит праведность Божия, мир Божий, покой Божий, радость Господня. Не фальшь, который идет от этого дела, понимаете? Боже мой. Об этом мы говорим, что Бог, вот скиния Бога будет с людьми. Вот факт о том, кто мы есть. Как проповедники, братья, как пастыря, братья, мы есть люди, которые носят скиния Божья, которые с людьми. Мы понимаем это. И мы проповедуем другим людям, что скиния Бога может прийти в ваш дом. Божье присутствие может прийти в вашу жизнь. Скиния Бога может обитать с вами, Вы не представляете, сколько свидетельств, людей, которые свидетельствуют в нашей церкви. Через нашу церковь за 5 лет уже покаялось. Не просто пришло, те, которые покаялись, которые у нас есть анкеты. Это наверное, 150 тысяч. Конечно, они разбросаны по Украине, которые привозят розовенников и так далее, из других. Представляете себе такое? Потому что они видят чудеса Божьи, что Бог пришел, что нельзя отрицать это. Конечно, есть люди, которые отрицают, потому что они не хотят, некоторые люди, даже покажешь им воскресного человека, они все равно не поверят. Но есть люди, которые честные, которые ищут истину. Аминь. Так что я не верю, что если мы можем ходить в осознании
Присутствие Божье. Если мы можем ходить в этом откровении и действовать соответственно, чтобы у нас не было успеха. У нас будет успех. Я всего лишь, 5 лет на Украине или 6-й год, и уже наша церковь молодая, церковь считается. И посмотрите, все церкви, которые мы начинали, они не маленькие, какие-то слабые церкви, немощные церкви. Когда нас было 2 года или год, мы уже начинали насаждать церкви. Вот пастор из Гомера, самая большая церковь там, в этом краю, в Беларуси, это их церковь. Он стал пастором там, когда наша церковь была всего лишь год. Он все равно недоволен этим. Он еще хочет больше. В Парисполе мы начали 2 года там церковь, уже 800 человек в церковь ходит. Троещина, мы начали там церковь, только годовщину отметили, или 2-й год. И уже, где-то тоже 800 человек ходит в церковь. Флоренция уже не помещается. Начали церковь, в Королева. Там я оставил, там вот пастор, там 1200 человек в воскресенье, каждое воскресенье. То, что я говорю, это не просто как прихожане. Это каждое служение, я имею в виду. И кто-то говорит, что тяжело где-то. Вот эти люди, все из них, самые старшие из них, они верующие 5 лет. Или 6. Это зависит от того, что ты знаешь. Запорожье, брат, ты из Запорожья, у вас должна быть там 1000-я церковь. 1000-я церковь! Во имя Иисуса, я пророчествую это. Во имя Иисуса, 1000-я церковь! Вы откуда? Дзержинск, Донецкой области. У вас тоже. Аминь. Нет ничего невозможного для человека, который знает, кто он во Христе Иисусе. Кто он в Боге. Если мы читаем Библию, мы верим в Библию, Бог, Он всемогущий. То, что ограничивает Его, это то, что мы знаем, и то, что мы можем. Вот год, только что начала церковь в Вишгороде, где-то здесь, недалеко, женщина-пастор. Уже до 200 человек там ходит в церковь. Представляешь? А Бог делает такие чудеса. И не имеет разницы, кто ты. И я верю, что это Бог положил мне на сердце собирать пастырей со всей Украины таким образом, чтобы передать эти откровения, которые Бог дает. Кто-то думает, что я приехал здесь строить царство. Нет. Я собираюсь ехать дальше по миру. Я живу теперь, чтобы доказать миру, что Иисус жив. И что царство Бога может прийти в собственную жизнь. И ты можешь жить спокойную жизнь. Если ты напивался раньше, искал кайф или наркотики, когда царство Божье приходит в твое сердце, ты больше не хочешь колоться. Ты больше не хочешь напиваться и быть как хулиганом, и быть плохим мужем твоей жены. Ты больше не хочешь быть не обитающим в доме отца для своих детей. Когда Бог приходит, характер Бога приходит в твою душу. Когда Бог приходит, Божье сердце приходит в твое сердце. Это то, что меняет народы. Это то, что меняет людей. В нашу церковь ходят все люди, категории людей. Профессоры, академики, депутаты, кто угодно. Бизнесмены, бомжи ходят у нас. Алкоголики, наркоманы, все. Бог меняет жизнь всех людей. И нету стыда в этом. Очень просто простое объяснение. Созданное или творение вернулось к Творцу. Все. Все объяснение. Творец явился творению. Это то, что Иисус говорит. И говорит, сам Бог будет жить с ними. И будет Богом их. Вот то, что мы хотим. Вот что значит Царство Божие. Мы проповедуем людям, что поверь в Иисуса, и сам Бог будет Богом твоим. Сам Бог будет твоим Богом. Он будет жить с тобой. Представляешь? Одиночество загоняет людей с ума повсюду. Разочарование — это полно. Это нормальное дело. И предательство — это сплошной рядом по всему миру. Люди хотят настоящее. Люди хотят настоящую любовь. Люди хотят настоящее общение. Люди хотят настоящие гарантии в жизни. Ни у кого нет гарантии, как только во Христе Иисусе. Мы имеем этого Бога. Он изменил наши жизни. Вспомните ваши жизни до того, как вы стали пасторами. Мы с вами занимались разными делами. Он нашел нас. Он дал нам эту надежду. Он дал нам эту жизнь. Мы можем ее подарить кому-то другому. И мы должны поступать как люди, которые знающие. Мы знаем, о чем мы говорим. Мы пережили это. Я тоже родился в традиционной церкви.
здесь я ходил в церковь, ставил свечку, все как положено. А я не знал никогда, что есть живой Бог. Представляете себе, я себя назвал христианином сплошным рядом. Пока однажды я не слышал, вообще удивило меня, что профессор проповедует Библию. Как это профессор проповедует Библию? Он что, уже вообще не нашел, уже, от этого, от математики у него, наверное, уже поехал, да? Он профессор математики. Он был деканом математического факультета. Как он может проповедовать Библию? И что он вообще там проповедует? Первый раз дошло до меня вообще Библию. Потому что Библию, я верующий раз. Оказывается, Бог может жить человеком. Потому что мир не знает. И вот почему мы не служители Нового Завета, чтобы мир это понял. И для того, чтобы мир это понял, Иисус проявил Царство Божьего. Вот о чем я проповедую. Каким образом Иисус проявлял Царство Божье? Допустим, здесь написано, что такое Царство Божье, во-первых. Написано, в этом Царстве Божьем, то, что будет там, и который мы уже имеем частинку здесь на земле, написано, сам Бог будет жить с людьми. И 4 стих говорит, и отрет Бог всякую слезу с глаз их. И смерти не будет уже, ни плача не будет, ни вопля не будет, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. Так, и сказал сидящий на престоле, то есть Бог сказал, вот творю все новое. И говорит мне, то есть говорит этому пророку, этому апостолу Иоанну, напиши, ибо слова эти истины и верны. Братья и сестры, если это есть все на небе не будет слез, на небе не будет болезни, на небе не будет печали, но на небе такая хорошая жизнь, и Библия говорит, что это небо, Царство Небесное, начинается здесь, на земле, когда мы принимаем Иисуса. То это говорит нам о чем? О том, что если Царство Божье придет в считать жизнь, слезы утираются. Радость приходит вместе с печалью. Это значит, эта реальность должна произойти. И поэтому, когда Иисус ходил по этой земле, Он ходил и делал чудеса. И люди не недоумевались. И они говорили, кто Он такой? Он, наверное, одержимый. Он, наверное, экстрасенс. Он, наверное, гипнотизер. Как он может исцелять людей? Как он может творить такие чудеса? Иисус говорит им, вы что? Вы вообще ничего не поняли. Я Иисус. Я вторая личность Божества. Я принес до вас Царство Небесное. И Иисус, когда говорит нам, чтобы мы приняли Его в сердце, Он приходит в наше сердце с этим Царством Божьим, о чем я уже говорил, и чтобы люди поверили нам. Что мы есть представители Бога здесь на земле, Бог поместил в нас Его Дух, который должен через нас проявить себя. Бог проявляет себя через нас, поэтому мы есть служители Нового Завета. Поэтому я не буддист, хотя я из Востока. Поэтому я не магомедист или исламист, или как это, мусульманин. Потому что единственная религия в мире, где Бог живет внутри верующего, это христианство. Во всей религии мира все верующие стараются через медитацию, через самоубийство, через какие-то обряды достичь Бога. Они ищут Бога. Как бы мне достичь Его? Надо молиться 5 раз в день, надо медитировать, пока твоя душа не покинет твое тело. Нет! В христианстве Бог приходит к тебе. Не мы Его искали, Он нас искал. И чтобы люди знали, где настоящие христиане, это мы превратили христианство в религию. Мы тоже, как и другие, превратили христианство в религию. Мы опять тоже, как и они, которые служат безмолвным богам, мы опять, как и они, начали строить свою религию, как и у них. Строим обещания, строим традиции, строим постановления. И люди не знают Бога, они только начинают делать эти постановления, как в другие религии. Вместо чтобы Бог пришел в их жизнь. Поэтому Бог спас нас, что мы могли явить миру, что есть реальность Бога. Что есть жизнь во Христе. Что Он вовсе не умер, что Он живет внутри каждого из нас. Вот разница между христианством и всего религиозного представления мира. Вот почему я христианин, будущий африканец.
Бог явился мне. Он вошел в мое сердце. Он живет со мной. Я разговариваю с ним каждый день. Это не миф. Вы же знаете это. Но мир должен это знать. Что христианство это не религия мертвая. Это вообще не религия. Это жизнь с Богом. Поэтому, когда люди говорят, о чем говорить, вы говорите религиозные вещи. Я не религиозный. Вы что, вы же проповедник? Да. Я не религиозный, я живущий с Богом. Я знающий Бога. Я спасенный Богом. И я проповедую о нем, чтобы явить его вам. Чтобы вы знали, что он жив и он действенный. Если вы хотите доказательства, я вам представлю доказательства. Иисус так поступал. Давайте посмотрим, что Иисус делал. Евангелие от Матфея, 12 главу. Тут скажешь, это слабые люди приходят к Богу. Потому что, они слабые. Слушай, только не об этом. Ты сильный, да? Люди, которые сильнее тебе, улегли спать вчера и не проснулись сегодня утром. Вот пределы их силы. Все сильные, дорогой. Ты так говоришь, потому что Бог еще не собрал дыхание жизни твоего носа. Пока Бог тебе позволяет жить, ты еще и представляешь? Поэтому я люблю разговаривать с атеистами. Они сразу каются. Слава Богу. А тут думаешь, фонды точно все кодируют. Евангелие от Матфея, 12 глава. Евангелие от Матфея, 12 глава, 28 стих. Давайте раньше, давайте 22 стиха, чтобы мы могли понять всю историю. Тогда привели к Иисусу, к нему, бесноватого, то есть одержимый конкретно. Да? Он настолько был одержимый, что он стал слепым, и он стал немым. То есть слепого и немого. И исцелил его Иисус. Так что слепой и немой стал и говорит, и видит. Разве человек может какое-то делать это? Только Бог. Иисус это делал. Человек начал видеть, хотя он был слепым, и он начал говорить, хотя он был немым. 23 стих. И дивился весь народ. Вот христианство. Это жизнь удивления. Это то, что должен удивить людей от того, что они видят проявление Бога через нас. Не просто какая-то скучная жизнь. Приходи в церковь, в нашу церковь, каждый день что-то новое Бог делает. Может быть, ты был вчера, наркоман освободился, он начал плясать, благодарить Бога. Ты придешь сегодня, ты не знаешь, что будет. Может быть, сегодня алкоголик освободится. Вот ты придешь завтра, может быть, онкологический больной человек начинает исцелиться, раковая болезнь уходит. Вот это жизнь христианства. Это жизнь движения конкретно. Это жизнь, кайф, возбуждение и, как? Не просто прогрессивно. Adventure life. Adventure. What do you call adventure? Приключение. Это жизнь приключения. Приключение с Богом. Вау. Это у нас представитель Польши говорит по-английски. Слава Богу, что за границей говорят уже по-английски. У нас все никто не говорит по-английски. Хорошо. Слава Богу. Вот они привели к Иисусу этого. Иисус исцелил их. И 24 стих говорит нам, фарисеи же, то есть религиозные фарисеи, они были очень религиозные люди. Услышавшие это, сказали, они не рады. Представляете себе, что дьявол делает? Фарисеи, они тоже говорят, что они верующие в Бога, как бы, тоже самые христиане, да? И они говорят, Иисус, нет, ты не такой. Вместо, чтобы они возрадовались, что человек слепой видит. А они говорят, не так сделал с нашим. Зачем ты вообще открыл ему глаза? Человек, который не мог говорить, начал говорить, вместо, чтобы ты забил от своей реакции, выбросил его и начал плясать и танцевать, он говорит, нет, значит, мы не согласны. Боже мой, видите, как оно бывает. И до сегодняшнего дня ничего не изменилось. Сегодня есть такие тоже люди, которые вместо того, чтобы радовались, что кто-то исцелился, или кому-то стало хорошо, они скажут, что ты не по-нашему, значит, делал. Мы не согласны с тобой. Наоборот, мы тебя выгоним.
Это то, что сделали с Иисусом, Вы думаете, что все что-нибудь новое под небом? Под небом нет ничего нового. Все старое, хорошо забитое старое. Аминь. Фарисеи же услышавшие это, сказали, нет, значит, он изгоняет бесов не иначе, как силою экстрасенсорики, значит. Вельзевула, князя бесовского. Но Иисус, зная помышления их, сказал им, всякое царство, разделившееся само в себе, опустеет. И всякий город или дом, разделившийся сам в себе, не устоит. И если сатана сатану изгоняет, то он разделился сам собой. Как же устоит со своего? И если я силою Вельзевула изгоняю бесов, то сыновья ваши чьею силою изгоняют. Поэтому они будут вам судьями. Иисус говорит им дальше, 28 стих. Что он говорит им, если же я Духом Божьим изгоняю бесов, то, конечно, достигло до вас Царствие Божие. Он говорит, то, что вы видели сейчас, то, что я изгоняю бесов, то, что я с Духом Божьим освобождаю людей, исцеляю болезни, если это действительно от Бога, это значит, Царство Божие пришло. То есть то, что он предсказал раньше, что некоторые из вас вы не увидите смерть, пока вы не увидите Царство Божие здесь, то это то, что они видели. Они еще не умерли, они уже видели, как пришло Царство Божие. Достигло вот это Царство, которое вы ждете, пока вы умрете. А я сказал вам, что вам не надо умереть, чтобы видеть Царство Божие. Вот оно тут. Итак, Иисус, он говорит, когда он проявлял Царство Божие, либо через исцеление, либо через изгнание бесов, этим самым он говорит нам, что Царство Божие пришло. Вот к чему он призвал нас как проповедники. Чтобы мы проявляли Царство Божие. Там, где мы есть, чтобы мы молились Богу. Чтобы мы просили, чтобы Бог проявлял свое Царство. И мы увидим, что в этом месте Царство Божие утверждается, приходит. Я быстренько закончу, потому что у нас еще есть маленькая программа. Я хочу быстренько сказать вам 5 вещей, 5 способов, которыми Иисус утверждал Царство Божие, куда бы он ни шел. Это значит, Иисус говорит, куда бы он есть носитель. Иисус, получается, есть носитель Царства Божьего. Куда бы он ни шел, Бог шел с ним. Царство Божие шло с ним. Но люди же не знали, люди только видели, физического Иисуса. Но чтобы люди, допустим, я пришел к вам. Вы думаете, негру очередной пришел, значит. Вы думаете, какой-то молодой негру пришел. Но я-то знал, что я не просто негру какой-то пришел. Я-то знал, что во мне живет Иисус. Я-то знал, что Царство Божие со мной. Как люди узнали? Люди-то не видят это, они только видят темнокожего человека. Я начинаю делать некоторые из этих 5 вещей, и Бог начинает проявлять себя. Вот, когда я начинаю делать одну из этих 5, я проявляю автоматически Царство Божие. Поэтому в наших городах и в наших странах, откуда мы приехали, Бог спас нас и вошел в наше сердце, чтобы мы шли, и куда бы мы ни шли, подъезд, квартиру, район, город, чтобы Царство Божие утверждалось там. Оно не утвердится, даже если мы там живем, пока мы не проявим Царство. Вот почему я проповедую на эту тему сегодня. Проявление Царства Божьего. Идите на улицу Киева и спросите у людей, кто по религии? Вы христианин? 90% скажут вам, что они христиане. Но они не знают толком вообще, что есть вообще Бог. Что он может проявить себе. И они мучаются. Они мучаются в таких проблемах, Боже мой. Но есть где Бог. Слушай, как мы говорим, это самое, не радикал, прагматик. Я прагматик. Вы знаете, даже в вере я прагматичный человек. Что значит прагматик? Прагматик это человек, который делает что-то, чтобы иметь определенный результат. Должен быть результат. Слушайте, я бы не верил в Бога, такого Бога, если он беспомощный.
Zачем мне верить в него, если у меня головные боли, он мне не может помочь? Зачем он мне верит в такого Бога, если я грешник? Я знал, каким я был грешником. Я знал, кем я был. Я не мог себя освободить. Если он Бог, чего он не может меня освободить? Если он не может меня освободить, чего мне верить в него? Пускай он лучше меня верит. Но в том-то и дело, что есть Бог на небе. Он не парализованный Бог. Он жив и действенный. Поэтому он и Бог. Потому что он больше всех. Он всемогущий, он всезнающий, он вездесущий Бог. Слава тебе, Господь. И когда я взывал к нему в моих грехах, он спас меня. Я был таким грешником, что вы не пожелаете встретиться со мной, когда я был неверующим. Я был больным. Я взывал к нему, он меня исцелил. Поэтому это то, что мы проповедуем людям. Я говорю в нашей церкви, я это сказал вчера. Если ты ходишь в эту церковь полгода, и Бог тебя не решил твою проблему, перестань ходить. Зачем тебе ходить в такую церковь? Или верить в такого Бога? Я верю в действенного Бога, активного Бога. И я осмеливаюсь задать ему вопросы. И бросать ему вызов. И ты тоже то же самое делать. Бог, если ты это сказал в Библии, не я написал эту книгу. Я верю, что это твое слово. Это есть твое слово. Я не верю, что это еврей написал. Я верю, что это Дух Святой ввел еврея и написал через них. Это Дух Святой, это ты написал. Если ты это сказал, это твое слово. Сделай! Бог прагматичный ход. Но как это? Поступ к вещам. Я так подхожу. И я вижу, что Бог такой же Бог. Он хочет доказать себя любому жаждущему. Кто хочет видеть его, он докажет себя ему. Так что Бог, Иисус был таким же. Иисус, куда бы он ни шел, он не просто мошел. Вот я пришел, Иисус. А как тебя зовут? Меня зовут Иисус. Он говорит, нет, я не просто такой физический Иисус, я больше. Я представитель царства. Поэтому, когда ты приедешь в Павлоград, ты не скажешь, я просто Сергей приехал. Или как, откуда вы приехали? В Ровенской области, Заречной. Ровенской области. Когда вы приедете в Ровну, вы не просто, как вас зовут? Вы не просто говорите, меня зовут Руслан. Нет, я проповедник Царства Божьего. Я пришел сюда с Богом. И есть 5 элементарные, основные пути, как вам нужно доказать свое присутствие. И когда вы приедете в Житомир, вы скажете, тут приехал Бог со мной. Потому что он живет во мне, он со мной. А вы откуда приехали? Запорожье. Вы то же самое скажете. А вы откуда еще раз? Рени, Одесской области. Вы то же самое скажете. Иисус так всегда поступал. Он не пришел, я Иисус, любите и мило, или как мы говорим. Любите и... Любите и жаловать. Он говорит, нет, зачем мы должны тебя любить и жаловать? Ты Иисус, я тоже Иисус. Ты не особый, ты не специальный, зачем мне тебя жаловать или любить? Но когда он приходит, он говорит, есть ли у вас проблема? Есть Бог на небе, который поможет вам. Вот то, что он делал здесь, то, что он исцелил этих людей, это одно из способов, как он проявляет Царство Божьего. Братья и сестры, мы призваны, как проповедники, быть проявителями Царства Божьего. Лоня, ты там? Корыстин, все, попался, да? Слава Богу. Давайте я вам скажу быстренько, дам 5 способов, как Иисус проявлял Царство Божье. Согласно Евангелию от Матфея, 4 главе, 23-24 стихи, согласно 23-24 стиху Евангелия от Матфея, 4 главе, первый способ, как Иисус проявлял и демонстрировал Царство Божье, это через, написано здесь, и ходил Иисус по всей Галилее, уча в синагогах их и проповедуя Евангелие Царства. Первый способ, как Иисус Христос демонстрировал Царствие Божие, куда бы он ни пришел, это то, что он проповедовал и Царство Божие
i учил люди о Библии, Слово Божье людям. Он проповедовал и учил. Поэтому, когда мы проповедуем и учим о Боге или из Библии, я не просто объясняю людям, что, понимаете, есть такая религия в мире, и христианство, значит, ну, вот что такое крещение, вот что такое крест. No. Я говорю им о том, что, слушай, Бог, есть Бог на небе, который так в тебя возлюбил. Он тебя так возлюбил на самом деле, что Он отдаст свою жизнь за тебя. Ты грешник, я грешник. Мы все грешные. И за преступление должны идти наказание. Лев Толстой наказал нам это. За преступление должны идти наказание. Ты грешил в своей жизни, я тоже грешил. Все мы грешные. Мы грешные против наших супруг. Мы грешные против наших близких. Мы грешные против нашего общества. Мы грешные против наших соседей. Мы грешные против самих себя. Можно перечислять разных грехов. А какое наказание за грех? Смерть, ад, мучение, скрежение зубов. Вечная смерть в аду. Это то, что ждет каждого, кто не получит прощение. А как не получить прощение? Я не знаю. Каждый из нас, мы носим багаж непрощения, багаж грехов, багаж осуждения на свою душу. Хотя мы это не видим. Хотя мы заливаем этой водкой, чтобы забивать. Хотя мы не задумываемся об этом. Мы стараемся какими-то действиями покрыть это. Но все равно душа болит. Ты говоришь, зачем моя душа болит? Я не знаю, я такой орущий. Потому что ты грешен. Даже если ты грешен в малом, ты все равно грешен. Иисус единственный, кто пришел, чтобы ты не был осужден и идти в ад, отдаст свою жизнь за тебя. Он пролил свою кровь. Зачем? Потому что жизнь человека, душу человека может быть очищена перед Богом только кровью. Чистой кровью. У него была чистая кровь. Он нигде не грешил. Не запачканная кровь. Это чистая кровь была пролита за тебя. Это уже сделано. Ты искуплен. Ты спасен. Твое решение только принять это. Он уже все сделал. Просто согласись с ним. И следовай за ним, за свою жизнь. И живи по его учению и по его заповеди. Все, ты спасен. Это то, что Иисус проповедовал. Он проповедовал им, что есть небо, которое нужно наследовать после смерти. Он проповедовал людям, что есть ад, от которого нужно отказаться. Иисус пришел на землю эту, чтобы только умолять всех людей. Пожалуйста, не идите в ад. Я был там. Вы не были на небе. Но я был там. Я был в аду. Я знал, что ад есть. Я был в раю. Я знал, что есть рай, где люди могут жить свою жизнь. Пожалуйста, не идите в ад. Пожалуйста, покайтесь в своих грехах. Пожалуйста, живите по Библии, по закону любви. Не идите в ад. Вот ради чего пришел Иисус. И он доказал этим, тем, что он отдаст свою жизнь. Он доказал это. То, что он проповедовал, он доказал, что это правда, что он уверен в это. И чтобы мы получили веру в это. Чтобы мы были уверены, что это не шутка, это не самозванец очередной. Он отдаст свою жизнь, чтобы это нам доказать. И если кто-нибудь пойдет в ад, в Киеве, это не потому, что я виноват. Потому что я уже кричал всем, пока все не раздражались. И в твоем городе тоже должно быть. Иисус тоже, он кричал всем, он проповедовал всем. К сожалению, только после того, как его убили, они все поняли это. Но он уже убит. Поэтому мы это поняли. И мы видели изменения в своей жизни. Вот то, что мы делаем прежде всего. Это то, что значит проповедовать. Как проповедники, мы проповедуем спасение Иисуса, Евангелие неверующим. Но написано, он не просто проповедовал, он и учил в синагогах. Есть две вещи в проповеди. Есть проповедь, когда мы призываем людей верить в Бога, или посмотреть, видеть Евангелие. И есть вторая сторона проповеди, когда мы учим, уже покаянные, уже спасенные, как им жить победоносную христианскую жизнь уже на земле. Так что в церкви, когда мы собираемся по воскресеньям и так далее, люди говорят, зачем мне ходить в церковь каждое воскресенье? Но я верующий, значит, в душе. Я раз в году, раз в месяц хожу в церковь. Зачем мне это самое? В том-то и дело, что ты не все знаешь. А Бог-то все знает. Бог дан нам, Он не просто создал нас на произвол судьбы. Он дан нам путеводитель по жизни. Он дан нам книги жизни.
Это как паспорт жизни. Это как руководство жизни. Поэтому мы учим людей, чтобы они не повторяли ошибки отцов и предков. Некоторые люди просто сплошные повторяют ошибки их дедов и так далее. Но Библия говорит и дает нам Библию шаги в жизни, что как мы можем жить, чтобы мы не свалили на себе проклятие, а чтобы мы имели благословение. Вот первый способ, как Иисус явил Царство Божие. И когда Он это делал, и когда я так проповедовал сейчас, да, вы чувствовали, как атмосфера изменилась. Помазание Божье зашло. Проявляется Царство Божие. Бог приходит, Дух Божий, вы это не видите Духа, но Он наполняет. Он прикасается к душу этих людей, которые слушают. Но вы должны проповедовать Евангелие не как сочувствующие. Сочувствующие это, ты знаешь, Иисус был, умер, ты же грешник, да. Как будто ты сам не знаешь, о чем ты говоришь. Ты должен проповедовать, как будто ты знаешь, о чем ты говоришь. Потому что ты знаешь. Потому что Он тебя спас. И тогда Бог видит, что ты уверен в Нем, Он высвобождает свою силу для тебя. Второй способ, как Иисус проявлял Царство Божие. Он проявлял Царство Божие. В этом же месте Писания, давайте посмотрим. Есть в это Евангелие от Матфея, 4 глава, 23 стих. Через исцеление больных. Он проявлял Царство Божие. Чтобы люди видели, что Бог с ним. Что Царство Божие с ним. Он проявлял это, когда Он исцелял больных, которые Он видел. Написано, Иисус ходил по всей Галилее, уча в синагога и проповедуя Евангелие Царства, и исцеляя всякую болезнь. Бог исцелил всякую болезнь. Нет ничего невозможного для Бога. Кто это пережил на себе? От чего Бог исцелил вас? Как? Киста. По-женски. Бог исцелил вашу кисту. Слава Богу. Он исцелил вашу дочку от рака. Бог. И органы, которые были удалены, Бог вернул вам, да? Разве это не Бог? Но люди это не знают в миру. Люди думают, что не обязательно бабки, какой-то бабки надо идти. Или какой-то Кашпировского надо искать. И платят деньги на это все дело, понимаете? Но это неправда. Бог же есть на небе. Мы это знаем. Он в наших сердцах живет. Почему нам не открыть его, не проявить его, чтобы мир увидел, что Бог есть, и Он не парализованный Бог. Он не парализованный Бог. Он живой и действенный Бог. Это есть то, что Иисус делал. Когда Он видел больных, Он приходил к ним и молился за них. И ожидал автоматически, чтобы действие Духа, который в нем произошло над этим человеком, чтобы этот человек выздоровился. Он высвобождал Духа, Царство Божие. И мы с вами должны вот так ходить, как представители этого Царства. И когда есть какая-то нужда и проблема, мы должны высвобождать это Царство Божие, которое внутри нас. Братья, вы слушаете меня? Вот что значит проявить Царство Божие. Иисус проявлял Царство Божие, когда Он исцелял всякую болезнь. И я должен предупредить вас здесь. Есть некоторые люди, которые, когда они верят в Бога, они молятся, люди исцеляются, они хотят получить за это деньги, зарабатывать на этом. Братья и сестры, мы не имеем права. Иисус сказал, исцеляйте больных, даром получили, даром давайте. Не ты это делаешь. Не мы же это делаем. Мы это знаем с вами, что в нашей руках ничего нет. Мы же не говорим людям, закрой глаза, значит, 1, 2, 3, сеансы, идут и так далее. No. Мы просто призываем Бога, и Бог приходит это делает. Если ты экстрасенс, тогда получи деньги, значит. Или ты гипнотизер. Но мы это знаем, что мы всего лишь верующие, которые знают Бога. Мы просто молимся Богу, и Бог приходит и делает чудо. Аминь. Поэтому никогда не попадай под искушением зарабатывать на Бога. А то Он оставит тебя, и тебе станет беднее, чем ты был. Третий способ, как Бог проявлял свое царство. Как Иисус проявлял Божье царство. Иисус проявлял царство Божье, когда Он изгонял бесов. Вот это место Писания, которое мы читали с вами, как раз подтверждает это. От Матфея 12, 21 стиха до 28. Я не буду читать, потому что я спешу. Вы уже видели. Человек, который немой и глухой пришел. Иисус видел, что это бес сидит в нем. И Бог освободил его. У нас есть целое служение в больнице Павлова. Потому что не все люди, которые в больнице Павлова,
no imеют медицинские проблемы. Многие из них это только голос слышат. Это бесы насаждают на них. И мы здесь знаем, что Иисус имеет больше силы, чем бесов, чем дьявола. Поэтому одна сестра в нашей церкви, у нее было побуждение идти в больницу Павлова. И сейчас у нее целая группа людей, которые покаялись, которые слышат эту проповедь. И когда они сказали, мы сначала проверим, пустить вас, не пустить. Они проверили месяц и видели такой результат. Говорят, все, мы вообще выделяем вам целый зал. Считайте себя на здоровье. Аминь. Это что Бог делает. Вот есть сестра, я вижу здесь сестра, мама Саши, как вас зовут, Людмила, да? С Арковской церкви. Как вас зовут? Мама Саши, которые написали в Генеральную прокуратуру. Вот. Как вас зовут? Луда, да? Вот, допустим, сестра Луда, да? Или Люба? Луда. Вот она, допустим, вы, наверное, слышали, когда на нас наезжали милиции и так далее. Вот, вы в ваших городах слышали. Это она не знала. Ее сын начал ходить сюда в церковь. Вы знаете, как все люди, негру пошел, значит, все плохо, да? А он тоже начал себя возмущать. Мама говорит, не иди. А он говорит, не, я все равно пойду. И она взяла и написала во все инстанции. И все проблемы начались. Вы не удивились, что она сейчас здесь прославляет Бога? Потому что она решила однажды прийти посмотреть, куда же он ходит. Бог трижды исцелил сразу. Она пришла посмотреть, а Бог взял, видел ее проблему, на тебе подарок. Бесплатно, без операции. А? И вот сколько лет вы курили-то? А? 26? Вы что? Слава Богу. Представьте. Вы знаете, и когда эти люди, которые наезжали на нас, они обнаружили, что она сама уже ходит в церковь. С этим Sunday бесполезно. Он все кодирует. Но Бог есть живой Бог. В этой, откуда бы в жизни бы я не мог бы ничего делать. Когда эта проблема началась, газеты начали писать такие ерунды. Парачуно какой-то организация есть, которые начали поддерживать, они начали милиция, прокуратура, СБУ. Ты спорти жизнь молодого человека, мама против и так далее. Я говорю, Господь, я тут ни при чем. Я проповедовал твое Евангелие. Ты сказал, чтобы я пошел проповедовал, проявить твое царство. Этот парень, молодой человек, 24 года, поверил, что ты есть живой Бог. Ты явил свое чудо над ним. Он блудил раньше, гулял и так далее. Он стал порядочным. Но мама это не поняла, потому что она думает, что он попал в какую-то секту. Причем тут, почему на меня наезжает? Я говорю, Господь, хорошо, я не буду жаловаться. Ты сказал, что вы будете гонимы. Что мы будем гонимы, как и ты гоним. Но я согласен. Я говорю, радуйтесь, когда вы гонимы. Хорошо, я радуюсь. Но разберись с этими милиционерами. Я сам даже пошел к ней, поехал к ней. Давайте пойдем в церковь, посмотрите, что я учу людей. Она говорит, ни в какую. Вы уже взяли моего сыновья, и меня взяли. Они, журналисты, взяли ее, взяли нас. С одной стороны, одна, и вся группа людей, которые против нас, которые... Вы знаете, это есть такая группа людей, матерей, которые борются против такие сект, Бела, Братство, Кришнаиты, буддизм, такие. Вот. И нас туда сунули вместе с ними. Вы себе такой поставили? Они нас поставили в одну ряд с Белыми Братства. Вы можете себе такой представить? Или Кришнаиты, или с буддизм. Представляете? Хотя они знают, что мы христиане. Короче, и эти все буддисты, Кришна, и все матери, которые дети пропали. Вообще, дети у них не живут дома, они же куда-то ходят, гуляют по лесу и так далее. И они все начали на нас нападать. Я объяснял, как я мог объяснить. Бесполезно. Я ушел, что поделать. Как будет? Я даже не заметил, я никогда не знал. Я даже не мог понять до сих пор,
Каким образом Бог ее привел сам в церковь. Она пришла посмотреть, и Бог взял, исцелил ее, показал ей такое чудо, что она сама стала на колени и начала просить прощения у Бога. Что когда-то она говорила плохо. Она мне написала письмо, говорит, что я не знала. Я готова пойти повсюду и сказать, что не, я ошиблась. Я сам не поверил, когда я читаю это письмо. Я дал кому-то, чтобы проверили его. О чем я говорю? Это Бог проявляет свое царство. Это Бог защищает себя. Мы просто носители. Мы просто говорим людям о том, что мы знаем. О том, что мы пережили. О том, что написано в Библии. Таким же образом, как Бог, допустим, нашел эти проблемы и конфликты разрешил, Бог будет исцелять людей. Не я буду исцелять людей. Я только рассказывал, что Бог есть на небе, который исцеляет. Он придет и исцелит. Я только рассказывал, что есть Бог, который освобождает от бесов. Он приходит, дает психушку и освобождает людей. Раз в месяц, каждый воскресенье в месяц, привозят из онкологических больниц, раковые больницы, целый ряд раковые больницы людей. Каждый раз привозят к нам сюда. Потому что они видят, что после молитвы все, которые предстоят операцию, опускаются домой. Потому что есть Бог на небе. И мы проповедуем это. Это то, что Иисус проповедовал. Вот то, что значит быть проповедниками Евангелия. Не просто ходить, как вот я христианин, значит, я религиозный, значит. Тогда один шапку, значит. Мы не здесь, чтобы построить какой-то авторитет себе или свое царство. Мы здесь, чтобы указать людям на Бога. Что Бог решит вашу проблему. Не идите в ад, пожалуйста. Не идите в ад. Он вам поможет здесь, на земле и на небе, и даст вам надежду. И вы будете жить вечно с ним. И здесь, на земле, вы будете жить неплохо. Поэтому, если кто-то из вас еще, в вашей церкви еще не продают эту книжку мою, продавайте и всем вашим членам. Пускай они были наполнены верою в Евангелие Иисуса. Чтобы везде люди могли видеть свет. Там, где тьма, там, где безвыходности, чтобы люди могли видеть, что есть надежда, есть Бог на небе. Вы не представляете, сколько наркоманов Бог исцелил здесь. Сколько матери стали счастливыми. Сколько семей соединились. Сколько алкоголики вернулись домой. Каждый день с помощью какого-то бизнесмена здесь, который тоже покаялся, мы кормим 1000 сейчас. На сегодняшний день мне показали в четверг список. 1000 бомжей каждый день. Не просто бомжей, и малоимущие. 1000 каждый божий день кормим. На это идет $11 тысяч. Никто не заметил это из власти. Не надо, чтобы они заметили, зато Бог замешает. Вот то, что Бог говорит, чтобы мы делали. Вот что Бог говорит, чтобы мы делали. Братья и сестры, надежда придет на Украину, если мы поймем, что такое Божье царство. Братья и сестры, экономика Украины возродится через Евангелие Иисуса, если мы поймем, что такое это самое. Последние недели я решил объявить войну, нищету и бедность в нашей семье, в нашей церкви. В нашей церкви я стою перед Богом, молюсь об этом и буду молиться за людей каждое воскресенье, чтобы никто, чтобы средний уровень нашей зарплаты было минимум 300 гривен. Минимум. Даже у пенсионеров. Мы будем молиться об этом. Бог это сделает. И люди уже начали приходить свидетельствовать, что их начали искать за работу, чтобы дать им работу. А на сегодняшний день 40% членов церкви не работают. 40%. А у нас 6 тысяч человек в нашей церкви только. В Киеве здесь. И 40% не работают. Представляете, что это такое? Конечно, плюс пенсионеров и так далее. Но я сейчас начинаю молиться об этом. То Бог, ты есть надежда. Ты все можешь делать. Яви твое чудо в этом направлении тоже. Братья и сестры, если мы будем как проповедники Евангелия, это вся Украина здесь. Со всей области здесь. Сегодня представлены, сидят. Если мы можем принести Евангелие живое, Слово Божье в наши области, в наши города, в наши села, жизнь придет опять. Жизнь придет опять к нашим людям. Жизнь, улыбка вернется к людям. Слезы утираются. Больные будут исцеляться без наркоза и без операции. Алкоголь уменьшится. Наркомания уйдет с молодежи нашей. Потому что есть Бог на небе, который дает жизнь и дает жизнь с избытком.
Все, что надо, есть в этой Библии. Нам надо просто постигнуть. Вникать в эту Библию. И поверить, что Бог не лжец. И что Он не обманщик. И что то, что Он сказал, Он так и сделает, братья. Это боль моей души. Когда я хожу по улице, я вижу, что люди нуждаются, люди мучаются. Когда я бываю в больнице, я вижу, как люди умирают. Я говорю, Боже мой, приходите. Я даю вам гарантию. Приходите ко мне. Не надо платить ничего. Просто сидите в зале и слушайте Библию. Я буду проповедовать, слушайте Евангелие. Я вам даю гарантию, что если вы поверите, половину из вас тут же вы уйдете из больницы без операции. Почему я могу дать такой гарантию? Потому что я знаю, что Бог есть. Он во мне. Он спас меня. Он каждый день, мы слушаем свидетельство. В воскресенье придет человек, который он воскресит из мертвых. Перед скрытью, в холодильнике был. В морге был. Это есть медицинский, это самое. По-моему, сколько комиссий создали? 60 или сколько? Четвертый способ, как как Иисус проявлял Царство Божие. Четвертый способ, как Иисус проявлял Царство Божие. Он проявлял Царство Божие через воскресение мертвых, из мертвых. Вы помните все истории Лазара, вы же все проповедники. Он сказал, Лазар, выйди вон. Лазар уже был мертвый 4 дня. Это безнадежная ситуация. И Бог его воскрес из мертвых. И в воскресенье мы услышим живой человек, который работает в органе до сих пор. Он сам человек из министерства. Его работники и начальники уже собрали деньги на похороны. Серьезно? Академики и все профессора упали, их нужно было, и потом наливали это, чтобы привезти чувства. Когда они видели, что как мертвый встает. Серьезно? Бог это делает все сегодня. И однажды, когда я еще был в Беларуси, я молился, и Бог, за одного человека, который уже умер. Он покаялся, он не верующий был так. Но его жена и муж, и дочка, они ходили в церковь. Я не был пастором тогда. Просто они меня знали как проповедника, и меня вызвали. И когда я молился за него, просто чтобы не огорчать. Бог за нет, это его время умереть. Пускай он идет. Он говорит, но в твоей жизни и в твоем опыте будут такие переживания, когда люди будут воскресать. Потому что дьявол слишком много людей преждевременно собирает. Преждевременно собирает. И верующие даже Бог может через нас воскресить из мертвых. Я слышал, что даже в нашей церкви был человек один воскрес из мертвых. Ребенок. Но Бог может это делать через вас тоже. Аминь. Это вот таким способом Бог проявляет Царство Божие. Пятый способ, последний способ. Как Бог проявлял Царство Божие. Бог проявил Царство Божие через, когда Он упражнял силу и власти над естественными природными явлениями. Допустим, они однажды ехали в лодке, и буря началась. И лодка чуть не переворачивалась. И ученики плакали, кричали. Иисус говорит им, чего вы плачете, как безнадежные? Я же здесь с вами, Бог-то с вами. Иисус просто проговорил этой бури и волнению. И говорил, утих, и пускай будет покой. Что-то подобное. И эта буря прекратилась. То есть это естественные вещи, это природа, но он управляет власть над природой. Мы тоже можем управлять власть над природой. Я помню, я приехал в какой-то город, чтобы проповедовать в Украину здесь. Село. Там было 5 или 6 лет тому назад. И люди проповедовали, это колхозники, они переживали, что нету дождя. И мы говорили, хорошо, давайте мы вызовем его. Давайте будем молиться, будет дождь. И мы молились. Я сказал, что мы проснемся завтра и будет дождь. 3 часа ночи началась дождь. Это власть, которую Бог дал нам над природными явлениями. Если надо, Бог сделает. Когда мы молимся, Бог все может делать. Вот это 5 основных способов, как Бог проявлял и проявляет, и желает проявить через нас сегодня Царство Божие. Я вынужден укоротить эту проповедь,
потому что сестра София сейчас представит нам, что следующее. Но до того, давайте преклоним нашу голову и скажем Богу: Господь, помоги мне проявить Твое царство. Я хочу быть проповедником не просто слова. Я хочу быть проповедником, который проявляет. Алло, пастыря, оставайтесь, не уходите пока, все, важная информация для вас. Користен, жди там. 5 минут. Давайте помолимся, попросим Бога, чтобы Его сила была демонстрирована через нас, чтобы проявление Его благодати, проявление Его силы было через нас, действовало через нас. Просите у Бога, чтобы все то, что проявило через Иисуса, чтобы Он через ваше служение это проявлял. Царство Божье внутри вас есть. Некоторые из вас, вы не увидите смерть, пока вы не увидите Царство Божье, приходящее в силу. Мы есть представители Царства. Мы есть носители Царства. Мы носим это Царство повсюду. Мы есть носители этого Царства. И мы должны его проявлять. Не просто носить его, но проявлять его. Проявлять Царство Божие. Через проповеди, через исцеление больных, через освобождение, через воскресение, через власть над натурой, над природой. К этому Бог призвал нас. Да, Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Ты проговорил нам чудные вещи, чудные слова. Спасибо. Во имя Иисуса Христа. Аминь.